пинисету под налетний после ливня. Один сорт у меня такой вот, как лисий хвост. И вот такой, как на камыш похож. Я хочу показать, что солнышко у нас и дождь был. Посмотрите, как красиво бусинки его вообще просто переливаются. Это семена заложены. Просто красота вообще. Просто красненькие такие вообще. Но я не о том. Я шла по саду, у нас ливень был. Думаю, посмотрю, как себя чувствует сад. Иду здесь по дорожке и не могу понять, что это так пахнет. Оказывается, это пахнет вот этот пинисетум. Запах у него такой немножко похож на лавандовый, легкий. Но сейчас после дождя это так чувствуется. Это вообще никогда не знала, что он пахнет пинисетум. Очень даже интересно. Смотрите, какая красота.